Стихотворение на конкурс. Дети читают стихи, читает Дубовцева Полина. 10 лет. Автор Некрасов Николай Алексеевич. Идет, гудет зеленый шум. Идет, гудет зеленый шум, весенний шум. Как молоком облитые стоят сады вишневые, тихохонько шумят. Пригреты теплым солнышком шумят повеселелые сосновые леса. А рядом новой зеленью лепечут песню новую и липа бледнолистая, и белая березонка с зеленую косой. Шумит тростинка малая, шумит высокий клен. Шумят они по-новому, по-новому, весеннему. Идет, гудет зеленый шум, весенний шум.